Так, а что здесь Михалыч забыл? Едь, разгружайся, а потом ко мне в кабинет зайди. Ладно, сейчас, подожди, зайду к тебе. В детстве очень давно, помню, шло одно кино. Там забавная песенка звучала. Блин, чуть-чуть неправильно. Ну ладно, придется переставить машину, а то неудобно будет разгружать. Всегда в память врезался мою. И чтоб детство снова вспомнить, я пою. Так, ну все, вроде бы правильно. Осталось, все, надо к Михалычу идти. А ну, Михалыч, что меня звал? Знаешь, ты у нас лучший работник года, да? Ты очень много проехал километров на нашем МАЗе. Но, к сожалению, наша компания обанкротилась, нам перекрыли финансирование, и тебе придется написать по собственному желанию увольнение, да. Но я, конечно, тебе напишу хорошие рекомендации, чтобы тебя везде и всегда взяли, да. И если что, еще другим передай. Эх, жаль, столько лет работал, а меня так выгнали. Ну ладно, хорошо, передам. Надеюсь, меня возьмут на работу. Ну ё-моё, говорил же мне Олег, что обанкротится, уходи с этой работы. Нет, я его не послушал. Ну ё-моё, надо было сразу уходить. А то чё, где мне тебе работу искать? Ну, надеюсь, он мне хорошую напишет, чтобы меня везде взяли. Ладно, надо искать новую работу. Так, кто это звонит, ё-моё? А, это опять бабка деньги просить за квартиру. Так это мне деньги за квартиру дашь. Все, я тебе один день, завтра, чтобы деньги были. Все, выселяю тебя. В полицию буду звонить, если им деньги дашь. Ты сам знаешь, я никогда... Да, хорошо, все, деньги, буду деньги, не бери деньги, все. Как оно уже надоело, постоянно названивать насчет оплаты. Так, поеду я, работу нужно искать. Блин, Михалыч написал, Олегу написал, всем написал, а работы нигде нету, ё-моё. Мне сегодня как бы еще за аренду деньги отдавать, у меня их нету. Ах, опять она звонит, ё-моё. Так, ты сам знаешь, я насчет делания. Ты мне деньги дашь деньги мне? Ну поймите, мне тут с работы уволили и денег нету. Ну, я на работу устроюсь, я обязательно вам оплачу за 2 месяца. Можно еще месяц пожить у вас? Ни в коем случае, вообще ни в каком случае. Все, выселяю вас. Ну подождите, я вот через недельку вам отдаем ее. О, звонит кто-то. Салам алейкум, и слышал тебе работу нужна, не хочешь ко мне пойти помощником ассенизатора? Помощником ассенизатора? Ну, можно. 在今天黑色保障区的黑咖喱领爆榜拉马的地黑色没有人把比那次就连。 О, я тогда буду много получать, тогда давайте. Так, вот этот люк, да? Да, сейчас я хочу выключить, и надо будет залезать часы. Фу, здесь так много навоза и воняет. Ага, ну ты потом привыкнешь. Ну не на меня же. Так, ну ладно, ассенизатор это не моя. Придется мне походу таксистом работать. До свидания, спасибо.
До свидания, спасибо. Я тебе говорю, у нас 200 тонн не довозено. Почему? Где эти дальнобойщики спились? Я тебе сразу сказал, новых еще нет, этих надо оставить. Я тебе же хотел их повольнять. А теперь где? У меня заказчик требует сегодня привезти. А где у меня рабочие? Нет у меня рабочих. Мне завтра что делать? У меня завтра 3 рейса должен кто-то выполнить. Кто их выполнит? Извините, я здесь вас подслушал. Вам дальнобойщик нужен, да? Я, кстати, вот и раньше дальнобойщиком работал. Так, у меня сейчас времени нет, у меня много очень дел. Тогда завтра приходи, я проверю все твои знания и, может, я тебя допущу к работе. Хорошо, спасибо. Я здесь поставил вашу рекомендацию, и да, правда, вы нам подходите, вот можете прямо сейчас приступать к работе. Машину мы вам обязательно выделим. Извините, не сочтите за наглость, но вы можете зарплату вот сейчас дать? Ну ладно, выдаду. А не спеть ли мне песню о любви, а не выдумать ли новый жанр попсовый мотив и стихи, и всю жизнь получать гонорар?